в отчетном периоде отработало в штатном режиме. Качество питьевой воды соответствует требованиям нормативных документов. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. За этот период устранено порывы на водопроводных сетях города 12 единиц, на магистральных водоводах питьевой воды 1, Значит, ремонт колодцев 2 единицы, в том числе колодец по улице Маяковского, который в результате проведения дорожных работ был заасфальтирован прошлой осенью. Устранено затором в реализационных сетях 51 единица. Работы связанные с разрушением асфальтобетонного покрытия. Улица Серова 16, 7 квадратных метров разрушена. Восстановлена улица Степная, Подгорная, пешеходная дорожка, о которой мы с вами говорили, и там у нас на приемы были. Люди ну, с веселой Ивановки, мы эту работу выполнили. Выведено в плановый ремонт 10 единиц оборудования. Уровень водохранилища Искровского 74,78 по Балтийской шкале. С 28.04.03, я извиняюсь, работает канал Днепр-Ингулец. Наше предприятие осуществляет пропуск Днепровской воды в объемах 11 метров кубических в секунду. Значит, по русскому реки Ингулец на водохранилище Карачуны по государственной программе, в которой мы тоже задействованы. Производится работа по уборке закрепленных территорий на предприятию и по городу. Химические реагенты по водоподготовке и водоотведению закуплены в полном объеме в наличии. Задолженность по электроэнергии на 1-4 ну, 2 миллиона 503 тысячи. Значит, в пятницу по требованию облфина. Значит, мы оформили полный пакет документов по погашению задолженности по электроэнергии. Как по текущему потреблению, так и по тому графику, который мы с вами знаем, значит, по погашению предыдущей заборгованности по электроэнергии, то есть на полную сумму задолженности 2 миллиона 485 тысяч. В пятницу подписали полный пакет документов, сегодня он находится в Обаладанга. Обаладанга выезжает в энергорынок сегодня с этим пакетом документов. И мы будем надеяться, что если этот пакет пройдет через энергорынок, Казначейство Украины осуществит значит, определенные платежи из государственного бюджета для того, чтобы закрыть долг по электроэнергии по предприятию полностью. Значит, выполняем работы по подготовке к зиме, по тем мероприятиям, которые были утверждены на, по решению исполкома, в том числе э, проверку состояния пожарных гидрантов совместно с МЧС. Значит, плановая цифра 458 штук, сроки апрель-май. Сегодня мы эту работу выполняем, по результатам обследования выполняем ремонт и выполняем замену. Выполняется обследование и очистка водосборного канала резервного источника водоснабжения э, водохранилища номер 2, то есть вода это резервный источник, мы сегодня там работаем. Значит, обследование гидротехнических сооружений согласно правил эксплуатации Искровского водохранилища сейчас ос осуществляется. Ну и на сегодняшний день проводим работу по ремонту здания канализационной насосной станции номер 2. Значит, по дебиторской задолженности общая 18 миллионов 930 тысяч, в том числе бюджет 425 тысяч, Коммунальные предприятия города 3 миллиона 130 тысяч, промышленные и частные предприятия 7 миллионов 185 тысяч, население 5 миллионов 127 тысяч. Пильги и субсидии, те, о которых я говорю, на сегодня 3 миллиона. Значит, кредиторская задолженность около 9 миллионов. Ну, в принципе, я по воровству рассказал. В принципе, все. Вопрос вот этот. У вас находится очистная совета на территории Маяновского сельского совета, так? Да. А там дорога, улица Ленина, она сейчас не знаю, как она называется. Ну, я переименовал. Ваши автомобили по, по этой улице ездят? В том числе и по этой. Ну, подумайте, как нам совместно с этой сельским, сельским советом все-таки хотя бы засыпать эту дорогу. Потому что там по этой дороге просто ездить невозможно. Ну, в летний период мы ездим по грутовой, поверхе дороги, по грунтовой, в зимний период, конечно, передвертым. Ну в зимний период, кроме всего прочего, то, что мы помогаем городу по снегоучистке, мы эту дорогу тоже очищаем, потому что и нам ездить, и автобус там ходит. Там в конце эта дорога засыпана. Перед мостом засыпана, там метров буквально 100. Там часть, где ямы тоже засыпана. Там объемы очень большие, но мы посмотрим.